В общем, все понимают, о чем пойдет сегодня речь. Привет, друзья. Это стук суппортов, Mitsubishi Lancer 9, еще некоторые машины Mitsubishi. Но в данный момент мы работаем с Dodge Caliber. Вот. И суть в чем моего рассказа. Стук суппортов происходит от износа направляющих пальцев. Некоторые их смазывают, перетачивают, но это не имеет смысла. Вот, поэтому решение проблемы радикальное. Асбестовая накладка 2 мм толщиной ставится сюда. И шестерочного барабана пружина ставится сюда. Вот, и все это дело в комплексе должно как бы облегчить вам жизнь. Удачи в устранении шумов.